стучит, гремит, на пороге стоит у вас. Давайте посмотрим, что же. Что же? Здесь может быть конфликт в паре, конфликт в семье. Внезапно вспыхнет из-за каких-то слов. Да. Но по высшему суду есть шанс на то, что все будет урегулировано, на то, что все будет благополучно. Мне говорят, что вам нужно находиться в состоянии спокойствия, чтобы отношения не перешли в этом конфликте в состояние подвешенного. То есть, чтобы отношения не стали на паузу, чтобы вы не расстались. Мужчина достаточно двойственный, мужчина в стадии принятия решений, мужчина хитрит, он хочет получить желаемое, но при этом он хочет сохранить свою власть, свою стабильность. И действия мужчины будут направлены на